Любовь и голуби. Простым их было счастье. И верно каждый думал, что любил. Они были близки в одночасье. В семье никто другим не дорожил. Она своих хотела в доме правил, а он летал куда-то в облака, где стая голубей, крылья расправив, дразнила его душу свысока. Она понять его натуру не могла, не оставляя права быть свободным, ему упреками все чаще душу жгла, считая мужа априори непокорным. А он все чаще взглядом провожал ту радость голубиную в полете и, не делясь ни с кем, в душе держал мечты страницу в твердом переплете. Ему хотелось поделиться о своем, душу открыть тому, кто понимает, держаться молча за руки вдвоем, смотреть на голубей, что в дымке тают. Где тонкий лед, там трещину дает, плохому завсегда замену ищут, от равнодушия сердце устает, за поиск счастья небеса не взыщут. Кто любит, тот не ищет утешения, в доме чужом ему не сладок мед. Измена мимолетное наслаждение телу и духу радость не дает. Имеющий любовь пропитан ею, не станет проверять на прочность лед. Он не предаст ту ценность, что имеет. Он от любви вовеки не уйдет.